там находится горловка в той стороне там стоят я не знаю как они командуют без там есть синоватая там кто стоит я не знаю за нами стоит батальон восток тнр ну и как вы с ними? пока перемирие ну так пока никто ни в кого тут не стреляет секундочка, скажите, Изначально, то есть, контакт организовался за я то, что местные жители пожаловались на то, что в этом районе орудуют мародеры, где заходят не мои бойцы, не его. Ну мы решили, то есть, то есть, то есть мне был данный его телефон, да? я его набрал, решили, что по ночам его солдаты будут контролировать территорию. Ну, на подходе порядка до 100 метров до моих позиций, чтобы мы не открывали по ним, вот, в принципе, весь контакт. Четыре дня назад у меня что э, с ним, можно сказать, с нейтральной позиции или с моей стороны по нему ведется... Но важно, это не мои подразделения сказал, что он это подозревает, но он также подозревает о том, что оттуда же может быть открыт огонь по мне. Поэтому как бы, для, ну, чтобы я принял меры, чтобы это не посчиталось. Это будет. Да, отсюда я синоватую. Нормально. Алло. А перцы новые у вас? Конечно, и портянки нульцы, я же говорю, вы ляньки. Нульцы, еще ни разу не носил. Полгода. Я не Если будет, привозить. Здесь жир весной как нас призвали, каждому по портянке выдали. Ну, Но большинство носят носки. Вот и все. Всех, у кого были портянки, я старался собрать. Ну, потому что, блин, удобнее, во-первых, а во-вторых, что... А наш пот впитывает. Абсолютно правильно. Впитывает пот, сохраняет тепло лучше, чем носки однозначно, на азе Лучше сидит в перцах. Так должно быть. Иначе. Ничего каких-то там... начнется холод. Вот это моя квартира 381, она... Я